Привет, кто меня смотрит на YouTube. Итак, это вторая часть разбора двигателя 120, 124, 21, 124. Вот. 124. Вот. Значит, она начала доставать. Так, фокус теряется. Угу. Вот. Доставать начала поршневую. 4-й цилиндр. Вот. Уже открутил коробку передач, еще буду дальше сцепление смотреть, но это будет вторая часть. Поршень вот в таком состоянии. Кольца. Как бы я еще не мерил, но они на месте пока. Уже хорошо. То есть больше всего похоже на то, что поршни меняли, как бы. И не так давно. В очень чистом состоянии. Видно, что шатун уже такой коричневый, горелый, а поршни как бы, ну, как будто вот они еще блестящие. Конечно, помогает в этом во всем масляные форсунки. Не видно тут, скорее всего. Свет. Вот. Писюн торчит. Масляные форсунки. Вот в таком состоянии цилиндры. Задиры есть, но больше в третьем. В четвертом еще более-менее. Так. И сразу же, пока еще не разобрал все поршня, хочу именно показать, в каком состоянии сейчас вкладыши. Так, с виду, конечно, нагар вообще чудесный. Ну, вот именно в четвертом цилиндре пробило, значит, прокладку. Я уже показывал в первой части. Также вот маслосъемные колечки. Пригоревшие, но не в усмерть. Хотя состояние всего двигателя очень-очень-очень-очень черное. Так, пока сюда положу. Сейчас покажу именно вкладыш. Вот это у нас 4-й цилиндр. Все совсем печально. Он на холостых оборотах показывал давление масла аварийное. Красненьким моргало на панели. Ну, понятно, все. Сразу же сказал, что вкладыши приговорены. Вот он, верхний, вот нижний, в крышке. И вот, я так понимаю, виной всему был изначально забитый маслоприемник. Вот в таком состоянии, я не знаю, как это так. И вот, когда с него сливал масло, при снятии поддона обнаружил, что до конца масло, конечно же, не сливается. Это во всех двигателях, также вот я показывал на иномарках, на Шкоде, на многих других машинах. Все равно в поддоне остается вот здесь еще около там 300-400 грамм. Так, именно хочу сейчас сравнить состояние маслоприемника. Вот какое должно быть. Вот, вот сеточка. Сеточка какая здесь, какая здесь. То есть все было забито. Забито до того, что я не знаю, туда даже если воздухом дунуть, не продуется. Вот новый масляный фильтр. Хозяин, говорит, менял буквально перед поломкой за день. Вот какая в фильтре грязь. Просто при откручивании. Вот она. Не знаю, стоит ли его ставить обратно. Но на обкатку, я думаю, даже еще пойдет. Все-таки фильтр, он из себя грязь обратно не выдает. Так. И сейчас покажу, в каком состоянии вкладыш будет в 3-м цилиндре. Вот сейчас вот этот второй, значит, пошатал. Вроде ничего. Вот. А вот 3-й. Стучок. То есть я вверх-вниз его шатаю.
То есть тут уже вкладыш могло провернуть полностью. Сейчас буду дальше смотреть, разбирать. Что тут будет дальше, посмотрим. Не знаю, пробую сейчас одной рукой. Пока что не отходит. Ладно, поставлю сейчас на паузу, быстренько выбью все вкладыши и покажу дальше, что там. Ну, в принципе, его третий вкладыш уже, скорее всего, провернуло. И коленвал снимать, коробку тоже снимать, там сцепление смотреть. Может, сделаю все одним видео сейчас сразу же. Ладно, удобно одной рукой. Итак, сняла поршни. И хочу показать вот состояние цилиндра, в принципе, вообще идеально. Он есть. Задиры минимальные, пальцем там ничего не задевает. И вот видно, что вот это вот такая вот дорожечка, полосочка. Вот она. Вот эти две, раз, два. Такие вот ручейки. Как раз вот место пробитой прокладки. Вот здесь. Вот здесь. Сюда вот так текло вниз. Попадало. Здесь пробило. Вот. Вот оно видно. Четвертый цилиндр. Все, третий. Вот с этой стороны все четко. Вот тут есть задирчик в первом цилиндре. Иногда на эту сторону. Наоборот, она не рабочая. Вот так. Так, ладно. Цилиндр я еще померю. Покажу поршни. Поставлю на паузу и еще померю. Цилиндры тоже все покажу. Вот, значит, четвертый цилиндр вкладыши. Ну, как бы ничего смешного, конечно. И как бы и горевать-то тут тоже не о чем. Просто все меняется, все шлифуется, все делается. Внутри цилиндр был самый вот такой. Вот третий цилиндр. Тут еще грязь, вот даже я вот. Это не я там где-то насыпал, это прям вот снял с грязью. Прям аж болтался. Ладно, замерю тоже микрометром. Второй цилиндр и первый цилиндр. Первый цилиндр самый идеальный. И юбки поршней, да, вот видно, что как новые. Первый цилиндр, тут лицевая часть, он вот так стоял. Вот задирчик вот сюда на нерабочую сторону наперед, на впуск. Что ты, блин? Ну и на рабочей стороне тоже очень много задиров. Но выглядит как чистый, как новый, настолько чистый, блин. За счет масляной форсунки или за счет того, что вы сюда уже лазили. Это, скорее всего, и то, и то. Для 200 тысяч. Задиры. Я померю еще. Просто пока показываю. Возьму первый поршень и померю. Сейчас, в принципе, то, что хотел показать, показал. Дальше вот смотреть будем по цилиндрам, нутромером, микрометром. Сейчас я промерю. Возьму инструменты. Короче, есть у меня микрометр, значит, 100 на 125. Есть 50 на 75. Ну, соответственно, поршень у нас на 82. Также нутромер. Померил нутромером. Все это очень долго, муторно. В общем, показывает он у меня примерно вот от 0 до 5. Ну, до 95, то есть минус 5 соток. Получается, вот здесь у нас в этой плоскости, да, более-менее все ровно, а в этой плоскости, соответственно, износ 5 соток. То есть, соответственно, в рабочей части поршень перекладывается вот так. То есть вот этой. Да. Вот так вот он ходит вверх-вниз, верхней между точки. И вот здесь из-за задиров, вот из-за вот этой части на юбке происходит контакт с цилиндром. Ну, как такового контакта, конечно же, не должно быть. Иначе получится и стук, и износ вообще огромный. А
ну, как таковой все равно имеется износ, особенно на юбках поршней. Сейчас вот я его измерю. Микрометром все это долго, штангенциркулем, вот этим все допотопным советским тоже измерял, все это долго. В общем, проверил. И, короче говоря, ну, в цилиндрах 5 соток пускай, да, это так, я на свой, так сказать, на свою совесть так скажу. Прибору верю так. Я не такой профессионал, что прям мерить приборами. Короче говоря, вот, выставляю я соточку, да, ну, 100 миллиметров ровно. Вот нули, вот нули. Ну, ровно ноль, в общем, все понятно. Прибор более-менее с погрешностью выдает сотку ровно. Это самый простой за 350 рублей с Алиэкспресс приборчик. Короче, одной рукой мерить вообще удобно. В общем, показываю примерно так беглым взглядом. Меряем в средней части юбки поршня. Самая рабочая. Показывает 81,7. Все, это нам дает о том, что у нас износ примерно 3 десятки. А я намерил 5 десяток. То есть у нас полдесятки в цилиндре, 3 десятки на поршне. Итого 15 у нас остается зазора. Да? Зазор 15 это монтажный зазор, максимально допустимый, при котором необходимо выполнять ремонт. Росточку. До 0,4. Ну, посмотрим с хозяином. Как тут еще. Поршни-то еще даже такие походят. Ну, возможно, что если я поставлю просто новый поршень 81,6, то ситуация сильно изменится. Как бы в лучшую сторону, само собой. Если поставить, допустим, группу Е, еще 5 соток добавить, еще будет вполне себе нормально. То есть единственное, что меня останавливает, не останавливает как раз, а провоцирует на то, чтобы просто поставить новые поршни, поставить новые вкладыши, возможно, что шлифовать колено, хотя даже колено чистенькое, даже в номинальном размере будет. Сейчас еще померю колено. Значит, именно хон цилиндра меня именно сподвигает, толкает на то, чтобы просто поставить новые поршни и дальше еще мотор поездить. Задиров сильных не было, я так делал на колени, ездила, машина не дымила, ничего. Единственное, что да, там у меня там прогорел клапан потом, после того, как я поставил новые поршни, там, да, это, старый уже тоже. Пробега был также за 200 тысяч, хотя на приборке там было со смотром тра-та-та, бла-бла-бла, и все понятно, это все сюзна, перекупы и все такое. Дальше огневой поясок, само собой, все это изношено, там что-то порядка 81, блин. Сейчас. Да, 88 вообще. То есть, соответственно, если здесь я мерю 0,5, вот здесь мерю 0,5, да, а у нас тут в этом месте 88. Ну, плюс-минус десятка гуляет, там тра-та-та, погрешность, бла-бла-бла, и вот этот нагар, больше-меньше, туда-сюда, вот, грубо говоря, даже 81, а у меня зазор 0,5, а у нас, если поршень будет 82, то даже в группа С, группа С спокойно залазит, а даже группа А, мне кажется, спокойно залезет с большим зазором, ну, то есть с номинальным зазором 5 соток, именно не 5 десяток, а именно 5 соток. 5 десяток уйдем до 5 соток только за счет того, что у нас вот эта юбка, огневой поясок, то есть юбка будет новая, ну, соответственно, новый поршень. Здесь будет нормальный зазор и нормальная геометрия самого поршня. Геометрия цилиндра, в принципе, не такая уж плачевная, там, до 15 там, соток, то есть полторы десятки здесь еще далеко. Ничего тут не ушло в критические размеры, ничего не вышло. Я думаю, все благодаря тому, что здесь наличие идет как-никак масляный форсунок, конструктивно заложенный ресурс двигателя за счет масляных форсунок уже изначально больше. И даже 200 тысяч для него это был не ресурс, не предел ресурса. Из-за чего мотор скончался, вот смотрите сами. То есть это абсолютно черное конченое масло. Вот это что такое? Вот это. Ну, то есть масло-то поменяли, а вот это вот все грязь, гарь, вот это вот все, вот она, вот эта стружка, это нагар, это лаковые отложения, шлам, в первую очередь шлам. Вот он везде, на болтах, везде, вот. Кто разбирал моторы, тот меня понимает, о чем я сейчас вообще начинаю говорить. Просто ужас. Также вот на масляном фильтре я уже показывал. Маслоприемник я уже тоже показывал. Какой вот должен быть маслоприемник. Вот, чистенький.
Но никак там все, там маслоприемник просто конченый. Соответственно, не было давления масла, не поступало в трущиеся пары, масло не создавало масляный клин, и получался соприкосновение металла об металл. Тем самым создаются задиры. До проворота, кстати, здесь не дошло, как я думал, стучал сильно вкладыш. До проворота здесь не дошло. Сейчас я еще померю вкладыши. Вот третий цилиндр сразу меня интересует. Сейчас я ее еще микрометром промерю. С поршнями все понятно. Это, кстати, первый цилиндр. Да? Там зазор везде. Ну, вот 1,7, да? Так, тихо. Сейчас я его еще померю. Ладно, так, сейчас померю на микрометре. Толщина вкладыша оказалась 1,9. И вот вычесть, получается, от 0 до 40, а это вот 40. То есть вычесть на этом, на третьем вкладыше. Вычесть 1/10, здесь вычесть там 45, то есть вычесть 5 соток. То есть на этом толщина 1,95, на этом толщина 1,90. Сейчас померю еще коленвал. Шейку коленвала я промерил, получилось 47,6, 47,7. Тут еще немножко плавает, потому что циркуль. В общем, померил вот этим микрометром опять. И получилось у меня вот такие показания. На одной шейке там 35, 34, да, а вот на другой шейке, на второй 33, вот так вот. То есть где-то может быть износ примерно так по шейкам 1 соточка, 1-2 соточки. А износ по вкладышам получается, если взять первый, вот этот самый живой вкладыш, да, и третий, самый убитый, который прям брякал туда-сюда. Здесь у нас получается износ, да, практически минимальный, там, да, пару соток. То здесь у нас 5 соток на этом вкладыше, и также получается, если снять, померить, здесь тоже 5 соток на этом вкладыше. Разница, то есть между этими и этими, да. Можно, конечно, взять нутромером еще вот здесь вот так промерить, это все закрепить и промерить, сколько там. Я думаю, что 5,5 соток это чисто арифметически понятно, что будет разница в районе 1/10. 1/10 это вот, пожалуйста, стук. Ну, а на самой шейке коленвала, в принципе, все нормально. Да я и не думаю, что было бы здесь все плохо. Он завернуло бы в вкладыш или там простучало бы это все. Так бы, такой бы стук был. Ужас. Ужас. Ну, сейчас посмотрим, сейчас будем снимать двигатель, будем снять сцепление. Буду еще рассухаривать головку впереди. Замена масляных колпачков. И сейчас я еще вот буквально сейчас сниму колечко, померяю, сколько износ. Ну вот, смотрим замок. Даже пускай там 4-й цилиндр. Вот, сниму. И посмотрю, сколько зазор в замке. Сейчас буквально. Так, зазор здесь составляет вот в самом верху 4 десятки. Вот. Залазит. 45 уже залазит с трудом. Сейчас перевернуто просто. 4 десятки, да. Дальше сейчас смотрим. Надо поршнем утапливать. Я еще их не разобрал. Дальше чуть-чуть отошел, да. 4 уже спокойно. От него поиска ушел. 45 уже заходит. Это 45. Что-то.
Все 50 уже не влазит. То есть вот они 5 соток, как я и говорил, по микрометру. В принципе, те же самые. Те же самые цифры показывают. Дальше средняя часть цилиндра. Да, здесь уже побольше. Но еще кольцо стоит неровно. Да, тут может и больше влезет. Здесь 6 залазит. Да. 6 вот с трудом. 6 десяток. То есть от 4 до 2 десятки. Много, конечно. Если так мерить кольцом, то много. Сейчас хочу еще в самом низу померить. Да, там тоже пролазит 6 десяток. В общем, как-то так. Ладно, тут мне уже ничего интересного нет. Буду разговаривать насчет или росточки, или просто замены поршневой. Или вообще будем собирать так, как есть. То есть заниматься капитальным ремонтом я только буду действовать, следовать и действовать только тем указаниям, которые мне дает сам владелец. Соответственно, и за работу он тоже будет платить сам. Дальше еще разберу масляный насос. Смотрю, что здесь. Может, и не буду трогать я его. Ну, если там грязь, то, конечно, просто промыть, собрать. Ну, там трохоидальную шестерню я заказал, новую. Покажу, что там буду менять. Ну и сальники тоже поменяю. Посмотрю, что с коленвалом. В принципе, здесь все понятно. Кольцо тоже. Ну, еще целенькое. Ладно, здесь все понятно. Так, что я, наверное, больше пока ничего снимать не буду. Ну, если двигатель сейчас сниму, то покажу. То есть это уже, наверное, будет следующая часть. И так уже время затянулось. Ладно. Всем спасибо за внимание. У меня уже и аккумулятор садится. Всем пока. Подписывайтесь. Всем удачи. Приятного просмотра.